Друзья, всем привет! У нас вечер, садится солнышко. Я вот заехал вам показать нашу травосмесь. Посмотрите видео, кто не смотрел. Кто смотрел, вот посмотрите результат. Это вот она в этом году первый раз только поднялась. Ну, их ее, конечно, уже люцерку морозец долбанул. Ну и, конечно, мы норму дали маловато. Надо было побольше, но тем не менее результат есть. Хоть и небольшой. Я, конечно, ожидал получше, но все равно. Но все равно результат есть. И это хорошо. Хотели мы ее скосить. Ее и надо было скосить на зимовку. Это было бы гораздо лучше для нее. Но у нас, как всегда, сегодня, завтра, послезавтра то косарка подвела, то одно, то другое. В общем, скорее всего, уже, я думаю, нет смысла ее косить. Пойдет она в зимовку у нас как есть. Где-то погуще, где-то пореже. В общем, как-то так. Всем спасибо. Всем удачи, добра. Пишите комментарии. Показывайте, присылайте. Мне тоже очень интересно, кто что сеет на сено, на корм. Всем спасибо, всем пока.